Буквально неделю назад произошло одно из самых важных событий для криптовалюты в 2024 году. И да, это одобрение первого спотового биткоин ETF на рынке США, который всего за 5 дней торгов получил очень большой приток капитала, поскольку главный аналитик Bloomberg сообщил, что инвесторы отправили в новый биткоин ETF от BlackRock более полумиллиарда долларов. Цифры, конечно же, впечатляют и в очередной раз подтверждают спрос на криптовалюту со стороны больших инвесторов. Но компании, которые получили одобрение заявок от SEC, не сидят на месте, потому что прямо сейчас начинается новая гонка за вторым крипто-ETF, который будет на самый главный альткоин Ethereum. И если мы вспомним, какой ажиотаж был в преддверии одобрения биткоин ETF, из-за которого цена битка выросла почти на 100%, аналогичный рост мы сможем наблюдать у эфира в ближайшие 4 месяца. И как вы думаете, это совпадение, что как только одобрение биткоин ETF стало гарантированным 10 января, киты и крупные фонды начали тайно скупать эфир на общую сумму 1 миллиард долларов? Нет, друзья, это не совпадение. Это новый тренд, который с каждым днем будут обсуждать все больше и больше. А значит, прямо сейчас самое время проанализировать последние новости и ответить на вопрос, одобрит ли SEC спотовый ETF на эфир в мае этого года, что мы, собственно говоря, и сделаем в сегодняшнем ролике. Но помимо разбора ETF, мы также уделим внимание важным обновлениям Ethereum в 2024, поскольку одно из них разработчики запустят уже завтра. А кроме теханализа, я вам покажу 3 альткоина на сети Ethereum, которые способны принести от 100 до 1000 иксов. Так что смотрите до конца, будет очень интересно. Перед просмотром поддержите нас лайком, ведь мы проделали для вас большую работу и собрали всю самую важную информацию про эфир в одно видео. А чем больше лайков вы поставите, тем быстрее мы опубликуем новый интересный ролик. Вам желаю приятного просмотра, вы на канале Coin22, с вами Влад, мы начинаем. Итак, уважаемые друзья, поскольку одобрение биткоин ETF является очень важным событием в финансовом секторе США за последние 10 лет, эта тема, конечно же, будет обсуждаться на Всемирном экономическом форуме 2024, который вчера стартовал в Давосе. На этот форум прибыли ведущие мировые экономисты, в том числе и Ларри Финк, чтобы предоставить свои экономические прогнозы на 2024. И в нашем Telegram мы уже сделали для вас большой пост, где написали промежуточные итоги данной встречи и указали, что именно будет с рынком криптовалют, по мнению авторитетных экономистов. Поэтому переходите в Telegram, подписывайтесь и читайте новый пост. Ведь там мы собрали действительно полезную информацию. Но сегодня мы сконцентрируемся не на всем крипторынке, а уделим особое внимание эфиру. Ведь именно эфириум будут обсуждать в ближайшие 4 месяца. А также с каждым днем вы будете наблюдать все больше и больше новостей, связанных с эфиром, которые в первую очередь будут акцентировать на ETF. Поэтому давайте начнем именно с ETF. После того, как 10 января SEC одобрила ETF на биткоин, то шансы на одобрение такого же ETF только на эфир выросли до 70%. Это заявил главный аналитик Bloomberg. Но пока он дает оптимистичные прогнозы, банк JP Morgan не видит более 50% шансов на одобрение этого спотового ETF на Ethereum к маю этого года. И один из представителей JP Morgan сказал: по нашему мнению, для того, чтобы SEC одобрила спотовый ETF на Ethereum в мае, ей необходимо будет квалифицировать Ethereum как товар, аналогично биткоину, а не как ценную бумагу. И здесь начинается самое интересное. В прошлом году председатель SEC Гэри Генслер подтвердил, что токены, использующие протоколы стейкинга, такие как Ethereum, могут считаться ценными бумагами в соответствии с законами США. Тогда даже был составлен вот такой список из популярных альтов, которые SEC считает ценными бумагами. В этот блэк-лист входит Solana, BNB, ADA, Matic и другие. Но во время почти 5-часовых слушаний перед Конгрессом в прошлом году Генслер отказался четко сказать, является ли Ethereum ценной бумагой. А ранее на прошлой неделе, одобряя спотовый биткоин ETF, он заявил, что это решение ни в коем случае не должно сигнализировать о готовности SEC утвердить стандарты листинга для ценных бумаг криптоактивов. В принципе, если сравнивать биткоин со всеми альткоинами и даже эфиром, первое явное отличие, которое заметит каждый, это децентрализация. Биткоин полностью децентрализован, и его не контролирует какая-то одна конкретная организация, а значит, оказывать на него прямое влияние ради своих интересов некому. А вот если мы возьмем ту же Solana или более лучший пример BNB, то станет ясно, что Binance всегда будет продвигать свою монету и в определенных ситуациях даже специально поддерживать цену своих монет. А по тесту Хоуи продажа токенов с целью получения от них выгоды уже считается ценной бумагой. Но как вы понимаете, SEC не может запустить ETF на незаконные акции. Вот поэтому SEC более лояльно относится именно к биткоину. По факту SEC пришлось окончательно одобрить спотовый ETF на биткоин, отчасти потому, что она уже одобрила фьючерсный ETF. И дополнительно федеральный суд постановил, что SEC должна пересмотреть свое отклонение попытки Grayscale переобразовать биткоин Trust в ETF, о чем, кстати, заявил сам Генслер
ведь он сказал, что ETF одобрили только из-за решения суда. Но если для одобрения ETF SEC учитывает только эти факторы, то у нас есть очень хорошие новости. Ведь Генстер эфир ценной бумагой не считает, председатель регулятора CFTC называет эфириум товаром, а в октябре прошлого года SEC одобрила 9 фьючерсных ETF на эфир. То есть по факту SEC уже может дать зеленый свет на спотовый эфириум ETF. Потому что как можно называть эфириум ценной бумагой, если вы уже официально запустили фьючерсный ETF? И получается, если SEC все-таки решит, что эфир это ценная бумага, тогда им придется запрещать ETF, одобренные в октябре, чтобы полностью соблюдать законы. Также Генстеру нужно будет придумать прям железобетонные аргументы, которые могли бы объяснить Конгрессу США, почему ETF на фьючерсы есть, а ETF на спотовый эфириум нет. Но сами понимаете, что законы это вещь гибкая, из-за чего их можно использовать всегда по-разному. Вот поэтому лично я считаю, что эфир ETF одобрят 50 на 50. Ведь для начала нам нужно услышать хоть какие-то комментарии от SEC. Как вы видите, ближайшее решение по эфириум ETF запланировано на 21 и 25 января, а первой окончательной датой принятия ETF является 23 мая. И в эти временные рамки все внимание будет направлено именно на эфир, который имеет потенциал пробить новый годовой максимум. Но самое главное, что эфир сможет оказывать более активное влияние на альткоины, потому что после одобрения ETF уже нет такого ажиотажа, на фоне которого скупали биткоин, как в последние 4 месяца. Вот поэтому аналитики нашей подписки Coin22 Pro еще с начала года следят за доминированием биткоина, которое является отличным индикатором для прогнозирования роста и падения альтов. Такой подробный анализ позволяет участникам Pro ежедневно получать прибыльные торговые идеи с лучшими точками входа и уровнями фиксации прибыли, как, например, шорт-сделка по биткоину, на которой мы зафиксировали от 70% профита, а все потому, что заранее вошли в рынок по очень хорошему уровню. Но если вы новичок и только начинаете разбираться в криптовалюте, с подпиской Pro вы получите не только сделки, но и пошаговое обучение, которое на 90% состоит именно из практики, а также торговлю упрощает наша поддержка, которая всегда готова ответить на все ваши вопросы. 2024 год только начался, и он будет насыщен различными событиями, на которых можно зарабатывать. Поэтому, если вы не желаете упускать свою потенциальную прибыль, прямо сейчас напишите нам по ссылке в описании, и уже сегодня вы получите свою первую прибыльную сделку. ETF является одним из ключевых событий для эфира в этом году, из-за чего фонды киты уже начинают скупать монеты на миллионы долларов и готовятся к активному пампу выше 3000. Например, если обратить внимание на отчет Lockchain, то мы увидим, что после одобрения Bitcoin ETF один кит вывел с Binance 5762 эфира на сумму около 15 миллионов. И в целом с 19 октября 2023 года этот кит купил 50 753 эфира на сумму 99 миллионов по средней цене $1955. Также еще один кит потратил $7 миллионов на покупку 2800 эфиров. Причем этот кит еще с 1 января 2023 года накопил в общей сложности 82 780 эфиров на сумму 150 миллионов. А согласно данным Into the Block, покупки этих китов увеличивают крупные объемы транзакций на сумму $8,2 миллиарда. Количество этих крупных транзакций, в которых задействованы эфиры на сумму не менее 100 тысяч, подскочило на 65% после одобрения Bitcoin ETF. И по факту сейчас происходит точно такая же ситуация, которая была с биткоином, когда BlackRock подала заявку в SEC. Все киты хотят получить максимальный профит перед окончательным решением SEC в мае. А как показал биткоин, цена больше всего росла именно до одобрения, а не когда уже все понимали, что SEC скажет «да». Вот поэтому данное поведение китов может стать еще одним сигналом на активный рост эфира. Но ETF это далеко не единственный положительный катализатор, ведь в 2024 году разработчики Ethereum планируют провести очень много важных обновлений, одно из которых в тестовой сети запустят уже завтра. И чтобы наглядно увидеть, какие изменения ждут эфириум, давайте посмотрим на дорожную карту, которую 30 декабря опубликовал у себя в Твиттере сам Виталик Бутерин. В этом году разработчики будут делать особый упор на вот эти 6 важных элементов. Главным из них является первый. Это улучшение обновления March, которое было запущено в 2022 году для перехода на систему Proof of Stake. Второе это Search. Оно направлено на повышение масштабируемости блокчейна за счет достижения пропускной способности 100 тысяч транзакций в секунду в сетях Ethereum и в сетях L2. И четвертое это Verge, которая необходима для упрощения интерфейса Ethereum и улучшения процесса разработки DEX-приложений, наподобие Polygon, Optimism и многих других проектов, которые сейчас работают на сети Ethereum. И если в 2023 году для эфира самым важным обновлением стал Шанхай, после которого валидаторы наконец-то смогли выводить свои награды за стейкинг, то в этом году таким важным обновлением станет Dencun. И оно сыграет важную роль не только для разработчиков эфира, но и для обычных пользователей блокчейна. Ведь
Dencun позволит увеличить количество транзакций до 100 тысяч в секунду. Чтобы вы понимали, сейчас эфириум обрабатывает только 20 и далеко не 1000. Но скорость транзакции это только начало, потому что после обновления Dencun запустится механизм шардинга, целью которого является снижение платы за газ. Да, многолетняя проблема в виде высоких комиссий должна быть решена уже в первом квартале этого года, что может привлечь новых пользователей в блокчейн, которые будут совершать еще больше транзакций, платить больше комиссий и стимулировать рост цены эфира. Если быть точнее, то обновление Dencun будет запущено в 3 этапа, а именно 17 января должны начать тестовый запуск, 30 января разработчики должны подготовить обновление для запуска в основной сети, а исходя из информации, которая доступна на данный момент, финальный запуск обновления должны провести 7 февраля. Если вспомнить, что произошло с ценой эфира после слияния в 22 и после Шанхая в 23, мы с уверенностью можем предположить, что новое обновление также положительно отразится на цене эфира, который только с начала этого года успел пробить новый годовой максимум на уровне $2700. Но чтобы понимать, насколько высоко может подняться его цена в ближайшие пару месяцев, предлагаю вам перейти на график его цены, где он сейчас пытается получить первую поддержку выше 2500. И кстати, в прошлом ролике я вам говорил, что именно 2500 станут первой поддержкой для эфира. Тем не менее, я еще упоминал поддержку на уровне $2300, и эфир до сих пор рискует протестировать данный уровень, потому что локальный тренд, который начался в ноябре прошлого года, сформировал вот такой торговый канал, внутри которого продолжает двигаться эфир. И если вот эта линия уже трижды ограничивала рост цены с последним максимальным уровнем $2700, то поддержкой выступает вот эта нижняя линия. После теста сопротивления цена направилась вниз, и в ближайшее время мы можем увидеть небольшое снижение до поддержки на уровне $2300, где, собственно говоря, и можно сделать первую покупку для вашего портфеля. Но поскольку сейчас RSI выше нейтрального уровня, падение может продолжиться, и мы получим более глубокую коррекцию до уровня $2100, который также можно рассмотреть для покупки. А вот важной поддержкой остается ключевой уровень 2000, который может обеспечить уверенную поддержку в ближайшие месяцы. Так что наблюдайте за этими уровнями, ведь именно от них будет зависеть, вернется ли эфир на 3000 или нет. Также я бы хотел обратить ваше внимание на альткоины, которые работают на сети эфира. Прежде всего это оптимизм, который на прошлой неделе пробил свой исторический максимум, хотя это удается далеко не многим альтам, но не токену Arbitrum, он также пробил свой исторический максимум и вырос на 50% с начала года. А еще с ростом спроса на эфир мы видим, как растет цена Lido Finance. За ценами этих монет обязательно стоит последить, ведь только один оптимизм может показать хорошие результаты в будущем. Что ж, вот такое интересное видео про эфир у нас получилось. Сегодня мы затронули очень много важных катализаторов, которые будут оказывать на него положительное влияние. Но поскольку на крипторынке каждый день появляется много новой информации, то не забывайте переходить в наш телеграм-канал. Там мы постоянно на связи и делимся актуальными событиями. Также давайте продолжим обсуждение эфира в комментариях, где вы можете оставить свои вопросы или написать ваши прогнозы. Ну и конечно же жмите колокольчик, чтобы не пропустить наше новое видео. Вам спасибо за просмотр, всем желаю удачи, до скорых встреч!